и птичку поставили, вывели детей в свет. А детям нужно другое общение с родителями. Так вот, возвращаясь обратно, когда дочь мне говорит, мама, я так горжусь тобой, я такая счастливая, что у меня такая мама. Но что может быть приятнее в жизни услышать матери от своих детей, когда дети такое говорят? Это, ну, высшее. И воспитание детей, я, кстати, хотела я не сказала об этом, но сейчас скажу. Воспитание детей – это личный пример. Личный пример. Вы хотите, чтобы ваш ребенок чего-то добился. Вы должны быть для него образцом для подражания. Мама, которая шикарно выглядит всегда, у нее дочка будет всегда прекрасно выглядеть. Если, сын, э, если отец э, уважительно относится к матери, то и ребенок вырастет, будет относиться уважительно к женщинам. А если, допустим, отец, мать там посылает, извините, далеко-далеко в присутствии ребенка, то и ребенок точно так же потом неуважительно будет относиться к матери, позволять себе, а потом это будет во взрослой жизни в отношении женщин. Вот, кстати, еще важную вещь э, пропустила в мужчинах там. Обращайте внимание, когда вы встречаете мужчину, обращайте внимание на несколько вещей. Как он относится к женщинам, как он относится к старикам и как относится к детям. Это очень важно. И если он вам тём-тём, а тут прошла какая-то женщина, он говорит, слышь, курица, там. или там, тёночка. Вот тёночкой курица вы станете чуть, чуть попозже. Потому что если мужчина позволяет себе в адрес других женщин, то он женщин вообще не уважает. А то, что вы сейчас рядом, ну потому что вы ему нравитесь сейчас, а потом то есть вы тоже курица и будете. Поэтому обращайте на это внимание. Расставайтесь с такими мужчинами. Либо устроите ему и сказал, скажи, слышишь... ну, второй момент, старики. Если человек очень пренебрежительно относится к своим родителям, поверьте мне, к вашим родителям будут относиться точно так же. Человек, который уважает своих родителей, который заботится о них, он будет заботиться и о ваших родителях, и не будет разграничивать ваши мои родители. И третье – отношение к детям. Ну, понятно, да? Вы можете потенциально увидеть просто отца вашего, если он любит детей, своих родственников, любит детей на улице, там, да, вот как бы он не говорит, слушайте, что-то орёт, почему рот закрыт, Вот представьте себе, что вы родили его, то же самое вы слышите в адрес вашего собственного ребенка. Слушайте, смотрите, не торопитесь. Да, первое там шоколадно-букетный роман, все прекрасно, да, все мы хотим друг другу понравиться, но э, обращайте на это внимание.